Если вас мучает сухой кашель, горло ужасно болит и раздирает, а по ночам невозможно спать, этот рецепт для вас. Не забудьте поставить лайки и подписаться. Поехали! Я поделюсь эффективным рецептом из ингредиентов, которые есть у каждого. Вскипятите стакан молока, добавьте 1 чайную ложку сливочного масла и 1 чайную ложку меда. Добавьте яичный желток и четверть чайной ложки соды. Пейте напиток в течение 5 дней, и от кашля не останется ни следа. А нужны ли еще простые рецепты от симптомов простуды? Дайте знать в комментариях, написав «да».